Тяжелые будни велосипедиста. Вот идет замена. Вот идет замена покрышки. Клеим покрышку. Вот она клеится. 12-килограммовая антенна лежит. Вот делается из гвозди непробиваемой такого материала. Делается покрытие под покрышку, чтобы гвозди не пробивали. Вот, так что вот так вот проводим прекрасный вечер. Вот вверх ногами велосипед, вот колесо, вот покрышка, вот аквариум я новый сделал, стоит.